Эту историю я пишу с чистого листка, который я нашел в тумбочке рядом с собой. И я снова слышу этот назойливый стук. Я уже не могу тут ждать, иначе я умру от голода или от жажды. Припасы кончаются. Ну ладно, начну с самого начала эту историю. История начинается с того момента, когда я купил эту проклятую квартиру. Когда я зашел в свою квартиру, она мне казалась уютной и приятной, но что-то в ней было не так, и я это чуял с самого начала, с того момента, когда я ее купил. Но не придав к этому значения, я просто уснул, потому что был уставший. А зря. Вся дичь началась после третьего дня. Первая странность — это стук в дверь. Когда я посмотрел в глазок, я никого не заметил. Уже хотел идти обратно в постель, но снова услышал стук. Посмотрел в глазок снова, никого не нашел. Снова, не понимая, кто там, хотел открыть дверь, но услышал снова стук. Посмотрел снова в глазок, и снова никого нету. Подумал, что это детвора, которая просто издевается над моей дверью, решил просто пойти поспать. Но я не мог заснуть с мыслями, кто это там стучался в дверь. Но все-таки сон меня переборол, и поэтому я заснул. На следующий день я себя чувствовал неважно. И в час ночи я услышал снова этот стук. Я снова взбесился, я уже немного взбесился, потому что я снова, когда посмотрел в глазок, никого не заметил. Потом хотел уже обратно пойти, но услышал снова этот назойливый стук. Снова посмотрел в глазок, но все равно никого не заметил. Уже стало немножко крипово. Я пошел обратно к себе в постель. Потом, когда я ляг спать, я уснул. На следующий день в час ночи я услышал снова этот стук. Я уже взбесился настолько сильно, что хотел открыть просто дверь и наорать на того, кто стучался все это время в дверь. Но посмотрел в глазок зачем-то и увидел, что дверь соседскую кто-то открывает. И это оказался сосед, который хотел просто выйти на подъездную площадку и покурить. Но произошло это. Я услышал визг, потом сосед улетел, дверь выломали, я потерял сознание, и все.